еду на море, и я потом еду на 4 дней. У Лизы там круг есть надувной, новый по полицию. И еще что у меня тоже есть новый круг по откусанного пончика. Ну все, пока, увидимся на море. Я буду снимать во море 4 дней. И вот я уже на море, мама меня вот здесь вот где-нибудь высадит. И Лиза будет, кстати, полицейским. Всем привет, друзья! Я вот в Кубани. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, подписки. И я сегодня буду купаться и даже с игрушками играть. И видите, какая у меня сегодня майка? Красная. Ну я, в общем, переодеваюсь. Я сейчас пойду на море. Там настоящие они. Вы это никогда не видели, если у них там много-много лайков. Ребята, еще как. Просто что-то меня не удерживает. Смотрите, у меня получилось буква 2. Вот так вот. Цифра. Что? Цифра 2. Конечно, я сначала лучше машинки все помою. Ну я сейчас вам покажу, как. Ребята, смотрите, я вот делаю, что это смешно. Короче, я сейчас пойду мыть машинки, буду вам показывать. Сейчас за водой сбегаю. Блин, так и мое. Я случайно машинку взял. Смотрите, сколько мне воды принесло. Она плавает.
общаются. А больше машинок нет. Друзья, вот смотрите, я сейчас вот это вот, я вас учу в букву делать. Смешно. Вот у вас вот машина, ну я ее с братиком изучаю. Я ее лучше сюда положу лучше. Вот я вам вот снимаю. Блин, и вот еще буду по одной машинке доставать. Что в песок он впитывается в воду. То есть вода впитывается в воду. Песок. Песок. Самая последняя моя машинка и самая крутая. Вот она. Буль. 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 И все. И, друзья, я, кстати, если вы еще хотите на море поехать, то вам сейчас лучше поехать, если вы хотите. Ну я ничего буду делать это. Сейчас я сделаю куличик. Нет, не такой, вот такой. Вот так вот, мама, и вот так переворачивать. Сейчас, если она вот так. Я же говорю, мама, сделай мне, пожалуйста, куличик. Пожалуйста, сделай. Мама. Резко переворачивай просто. Резко? Да, резко. Резко. Сразу хоп. Опа! Молодец. Вау! Сейчас все машинки закопали, если вы запомните, то вам большие будут, то вам ничего такого, то вам ребята, я теперь купаюсь в бассейне в номере. И вот смотрите, вот здесь вот очень глубоко, вот как, вот. Ну, и вот здесь вот такие вот штуки, чтобы не заканчивалась вода. Ну, если ветер будет. Я не знаю, зачем это нужно. Ребята, я вот сейчас вот поднимаюсь. Я на колесо обозрения. И сейчас вот
вот сейчас поднимаюсь, и нам еще далеко там подниматься. Ну, на самом деле, в следующий раз будет мама снимать и покажет маме, что я просто на самом верху буду. Вон там все видно. Вон. И все мы с мамой на самом верху. Мы с мамой просто кайфовали. Я поехала на подъем. Никит, ну расскажи, как впечатление? Никит, тебе понравилось? Да, я хочу вот этих шариков. Скажи подписчикам, круто? Классно это было. Я отдохнул, едем домой, дома я построил парковку, там гараж, там двухэтажный. Производитель и застройщик жилых домов премиального качества. Да вот сейчас с папкой кому-то вон жалко, с открытой дверью едет. Строй себе дом. Очень смешно, вон Лиза. Вот у меня машинка, я захотел карман, она мне свои игрушки дает, вот. Это Лизина игрушка, но мне понадобятся вот эти вот животные. Ну вот, у нас вот мы едем. В общем, 4 дней мы побыли там. В общем, вам там 2 дня выходных, а у меня 4 целых дней. Даже этот день у меня выходной. Потому что до садика, до моего, до моря будет очень долго. Еще будет, ну не знаю сколько минут это. Поэтому я сразу еду домой, потому что так вещи мне еще нужно собрать. Ну все, которые мы ехали на море. И маме, и мне в садик нужно собрать. И вот это может уже вечер будет, когда соберет вещи мама. Вот.